Всем привет, ребята! Вы на канале Я Лизуля, и сегодня я снимаю видео про мой холодильник с магнитиками. Обзорчик. Он у меня достаточно такой вот большой. И большой, короче. И все магнитики сюда не вмещаются, поэтому будет еще и тут. Посмотрим. Вот он мой холодильничек. Вот сколько... Сейчас молчи. Вот сколько у меня магнитов. И про каждый из них я вам сейчас расскажу. Итак, первый магнитик — это вот такой вот маленький, кругленький, вот такой вот магнитик с кенгуренком. Это с международной математической игры конкурса «Кенгуру». Магнитик. Следующий вот такой вот с коником. Он мне попался в кукурузных палочках. Это 2014 год. Вот ложите вниз такие. Следующий магнитик — это вот такой вот морской еж. Это из растишки. Да, я ем растишку. Следующий магнитик тоже из растишки, только уже более объемный. Вот так вот. Этот магнитик у меня из кукурузных палочек. Этот магнитик опять же из растишки. Рыба-хирург. Вот этот магнитик у нас из Ригаса. Вот с такими бутылочками шампанского. Вот это у меня просто наклейка, она не отдирается. Это вот такой вот коник, тоже попался в кукурузных палочках. Это у меня все вот из растишки. Ну, вот такие магнитики. У меня достаточно много магнитов из растишки. Вот. Вот дальше вот эти магнитики у меня идут. Вот такие вот. Эти магнитики у меня вот такие, тоже с конкурсов. Вот, допустим, вот этот магнитик с конкурса «Инфомышка». Вот этот с конкурса «Журавлик». А вот этот колосок с конкурса «Колосок». Следующий магнитик мне подарили на английском языке за достаточно много хороших оценок. Вот магнитик с жирафиком. И на нем также у меня висели брелочки из киндер-сюрпризов, кроссовки. Я очень люблю эти кроссовочки, поэтому они висят на холодильнике. Дальше также магнитики из растишки, новогодняя растишка, вот. Также из, не помню, как этот мультик называется, пишите в комментариях. Из кукурузных палочек, из растишки, из кукурузных палочек. И вот, допустим, вот этот вот магнитик, это из Грина, это как бы кредитка. То есть вот такие вот у меня магнитики, динозаврики из книжки. Вот такой вот для любимых атаки магнитик я купила на выставке рукоделия. Такой вот кролик, это у меня с Нового года, у него отвалились ушки. Это Panda Travel, через что мы летаем на самолетах. Это из кукурузных палочек, опять же, это из Волгограда, из города Героя. Мой папа был там на рыбалке. Также вот тут вот у меня есть наклеечки. Да, вот также там висит вот такие вот маленькие магнитики, которые точнее, они нам попадались в шоколадках. Вот такие вот маленькие магнитики. И вот такой самодельный магнит я сделала. Он достаточно очень красивый, вот, висит. Короче, очень классный. Кто хочет обзор, кто хочет, как делать магнитики своими руками, пишите в комментариях. Также у меня есть, я немножко приболела, с заповедника с волком и с Гродненского зоопарка с енотиком.
Из Бобруйска ко мне привозила моя подружка. Вот такое же мне подружка дарила на день рождения с Мишкой Тедди. Это, опять же, из Волгограда. Из Астрахани. Это, динозаврики, я уже про них рассказывала. Это из Баварии. Это мне привезла тетя из Грузии. Это из Украины. Это тоже из Украины. А это из Украины, только уже моей сестре. Вот, это весь мой холодильник. Но там есть еще и морозилка. Я тоже расскажу. Итак, вот такие вот у меня барашки стеклянные есть из Закопан. Также вот такой вот красивый город из Барселоны. Моцарт из Чехии. Это все мы отдыхать ездили. Лошадка такая денежная. Мне подарили на день благодарения. И вот такой вот мы выиграли круизный Таллинк, магнитик на Таллинке, когда играли в лото. Также два таких магнитика нам дали в Болгарии. В отеле в Амстердаме мы купили такой магнитик, и в Канаде мы купили вот такую рыбку. Еще также, поскольку много раз ездили в Закопаны, мы купили вот такой магнит с овечечкой. Также в Греции купили вот такой вот магнит с садом, с белым. В Италии нам подарили вот такой вот магнит. Из Японии вот такой магнит нам привез мой друг. Из Нью-Йорка мне привезла сестра вот такой вот магнитик. И вот такой, опять же, из Корейских островов мне привезла сестра вот такой магнитик. И дальше я поснимала еще парочку. И у меня один магнитик, к сожалению, упал и разбился. Но я не могла не показать вам такой обалденно красивый магнит с халхидиков. Вот, видите, что он разбился. Но вот какой он красивый. Вы только посмотрите. Вот, потом из Испании мы привезли вот такого вот динозаврика. Из Украины нам дядя мой передал вот такой вот магнитик. По-моему, из Азии нам привезли слона такого вот. Из Тенерифе, это город в Греции. Тенерифе — это остров. Таких вот птичек привезла мне сестра. Из Парижа мы привезли вот такой магнит. Вот точно такой же есть магнитик с лавикило, с фритал. И вот такой вот нам, по-моему, привезли из Гродно. Вот такой вот, естественно, из Египта. Такой магнитик нам мы потом привезли из Парижа, второй раз, когда ездили. Из Брюсселя мы привезли такой магнитик с котятками. Опять же, из Канады мы привезли такие вот туфельки. И кто знает, где вот это находится. Я специально не буду говорить. Это уже не написано. Нет. Пишите в комментариях. И следующая, уже последняя часть, почти последняя часть. Опять же, нам привозили из халхидиков. Вот таких вот у нас 2 тарелочки есть. Очень-очень-очень красивые 2 тарелочки нам привозила моя тетя из Кубы. Вот такой же фараон из Египта. И из Беловежской пущи, когда я была в Зубрёночке. Когда была у Деда Мороза. Он подарил нам вот такой вот магнит. Беловежская пуща. Также такой же розовый тапочек у нас есть с халхидиков. Мы проезжали там мимо и купили. Такой вот у нас есть с Крита. Вот такой вот тапочек, сланчик. Из Тенерифе, естественно, моя сестра там не раз была. Вот такой вот попугайчик.
из Нью-Йорка. Уже подсказка, что статуя свободы. И та статуя свободы была из Нью-Йорка. Вот такой вот большой магнитик. И также вот такой вот. Эти достопримечательности, я думаю, знают все. И кто не знает, напишите в комментариях. Также такую вот бабочку нам привезла я привезла с Крита, когда ездила с моим классом туда. Из Египта нам мой друг привез вот такую вот тарелочку. С Кубы нам привез мой дядя вот такую вот карту. Из Египта мне привезла моя лучшая подруга. И такой вот корабличек, опять же, из Парижа у нас очень красивый. И последний тапочек из Хорватии. И уже с бока я достала вот такие вот блокнотики с Новым годом от Дедушки Мороза. Он нам принес, и пока мама готовила, он положил нам 2 блокнотика на подоконник. И такой вот мишка я нашла под забором, он болел еще. И он тоже оказался магнитик. Вы только посмотрите, он липнет к холодильнику. Кушать хочет. Вот такой вот у нас магнитик из Баварии. И он держал рисунок моей коровы из 1 класса. И у тех, у кого тоже много магнитиков на холодильнике, поймет меня, что я очень долго их вешала обратно. И если бы я это снимала, заняло бы очень много времени. Поэтому не поддержите меня маленьким пальчиком вверх. И вы тоже поддержите. Всем пока, ребята. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки.